Александр Ворожцов, пародия Александра Ворожцова. Его строки. «И вот я дошел до великих болот и стал на колени пред бусами взгляда. Здесь много таится из тайны веков брусники волшебной ягоды. Она не расскажет, и я не пойму, взгляд ее жгучий, призывный, а просто в ведерко свое соберу лекарство и шанги с наливкой». И вот родилась такая пародия. «Хожу по болотам, колени во мгле, растаяли россыпью взглядов. Брусника под утро явилась ко мне, а мне оно как бы не надо. Напитый наливкой, наеден стрепнёй, я молча воззрился в окошко. И вот одержимый химерой хмельной я стал собираться в дорожку. Пиджак засучил, нахлобучил башлык, взял спиннинг, а вдруг пригодится. Пред зеркалом грозен, могучий велик, мне нужно с болотами слиться. Объятый идеей и жаждой томим, ступал я по тайной тропинке. Куда? Сам не знаю, но чем-то гоним, изгваздал брусникой ботинки. Стою, чертыхаюсь, в душе матерюсь, и взглядом бруснику съедаю. А может, я завтра сюда соберусь, и ягоду я покидаю. Покинув болото, покинув леса, я спиннинг подальше кидаю, пойду за наливкой. Ну вот чудеса. Куда мне идти, я не знаю. Спасибо.